Тюлень опять у нас тут. Точнее, было два тюленя. Один куда-то уплыл. Вот один остался. Вот голова торчит посередине. Это тюлеша. Опа, нырнул. Шура, ты что делаешь? Холодильник делаю. Все, что ли? Ага. А это чтобы медведь не съел. Хотя если он захочет, он и из коробки достанет. Александр Борисович привез медведя. Надо немножко расчесать, и будет красивый. И еще дерн привез для летника на крышу положить. Миша красивый теперь. Что там отвалилось что-то? А тебе зачем? А я вот сюда вот убью еще. Так, все. Значит, теперь это соль все там сыпется. Так, теперь сюда лестницу и приколотишь, да? Ага. Калинин за место машины тащит прицеп. Мы гуляли по берегу и вот увидели старый маяк. Сейчас подойдем туда поближе. Ой-ой-ой. В общем, когда-то тут вот была лесенка, и наверху вот на этой штуке разводили огонь. И с моря было все хорошо видно. Жалко, что не залезть. Он уже старенький, поэтому не стоит. А еще вот здесь как раз около маяка есть такая, ну, стояночка нормальная. Можно несколько палаток поставить. Вот такая хорошая полянка тут. Но мы хотим пройти еще дальше по дороге и показать еще одну вообще очень крутую стоянку. Вот тут еще немножко снежок не растаял местами. Вот кто-то заморочился, такую стоянку сделал. С 15 июля по 15 августа занято. Люди в это время приезжают сюда. Ну, а в принципе в другое время ее можно занять. Здесь вот столько всего наколочено у них. Столик, скамейки, кострище. Такое сооружение из коряк, можно тент натягивать. Так, сейчас с другой стороны обойду лучше. Ну или это гараж для машин. В общем, много что тут можно придумать. Можжевельники здесь вот огорожены аккуратненько так, чтобы никто их не помял. Еще тут есть баня. Ее пленкой обтягивают сверху. И только не понимаю, а где они костер разводят? А, вот эта печка у них. Обалдеть, заморочились. В общем, здесь костер. Сверху камни греются, и потом можно париться. И потом, когда прилив, здесь прям очень близко море. И из бани прям в море нырять. Очень крутая стоянка. Надеюсь, у нас в какой-нибудь раз получится здесь остановиться, если мы с друзьями приедем.
И от Тони недалеко. 10 минут идти до Тони. А здесь у них типа холодильника. Туда, наверное, они продукты складывают и закрывают. Там снизу камушками дно обложено. Шикарная стоянка. Если получилось так, что вы на природу приволокли стеклянную бутылку, а обратно нести вам ее лень, а бросить в лесу не позволяет совесть, то можно попробовать ее уничтожить вот таким способом, с помощью костра. Сейчас будем пробовать. Нужно раскалить бутылку в костре для начала. Минут 5 нужно ее держать в огне. Вот, а потом оно развалится на много-много маленьких кусочков. И они уже для природы будут не опасные. Их можно просто выкинуть и вновь превратиться потом в песок. Вот что осталось от вчерашних бутылок. Так, а теперь блин, гори. Ну, давай, разжигайся. Шура, ну, расскажи, мастер-класс по топке и топичи. Дрова нужно ставить вертикально, когда дым прям в трубу уходит. И какого размера должны быть дрова? Тоненькие, вот такого размера. Покажи с торца. С торца. С какого торца? Да, вот так вот. Маленькие. Да. На улице дождь, я тут в куваксе сижу, пережидаю. Вот в таких вот жилищах раньше жили саамы. А еще я на отливе нашла такую странную штуку. Вот там внутри прячется морская звездочка. И вот такое вот живет в Белом море. Хорошо в лесу. Птички поют. Ой. Восстанавливаем фашистскую огневую точку. Вот эта вот сетка еще со времен войны. А ей хоть бы что. Немецкая. Качественная. Вот еще рулон лежит.